Подходит. Соседи уроды, говнюки. У нее очень красивые волосы. Держи копеечку. Сука. Белые зубы, и Дай я в бус. них влюбилась. Блять, я Да, ну, себе в глаз с возможно, этой хуйней что-то и капелькой получится. попал. Свейпа. Я Вот думаю, вот, ну, склад же еще есть. Вот, то есть, если я могу зарать так, тут, блядь, стекла повлетают. Хочешь за руку? Давай. Жестко. Хочешь за руку? Давай. блядь? Охуеть. Хочешь, блядь, Давай. пиздец, готов? Ну, Погоди, давай. убавлю. Погоди, тихо. Сука, 32 года, блядь, 32 дочь! Ой. Если я найду сантехника, то смогу попасть в эту комнату. Бля. Сантехник. Держи наркомана! Шапка самая бомжатская, самая дефолтная, я не знаю, за копейку. Все. Ты даже не представляешь, что там было просто. Столько лута. Ой, блядь! Вот реально иди. Блять, это случайно было. Туру-ту-ту-ту. Блин, ну хотелось бы так, но на хосте, и скорее всего я умру. Давайте попробуем умереть от эншентов. В этой количестве. Назвать имя за 600. Как его звали? Я забыл. А, Что ты не старпер? А, я понял. Морти Макфлай. Я понял, как в это играть. А ты понял, да, как я в предыдущем раунде играл за Я Геральта? Ты понял, помнишь, как как это я надо бил, играть. да? Я понял. надо А я просто хост, начать. между прочим. Давай попробуем. Во, он понял, я так же играл. Кто на версете? Я ведь так же... Что? Я за Геральта так же играл. А что ты думал? Как его играл вопросы? Так, что за... Как его зовут? Я не помню. Имя. Сами на цель. Как еще раз? Тачанка потише. Сами на цель. Сука, блядь. Блядь. У тебя же топ-компьютер. Что с тобой? Ты знаешь такие звуки? Я такие звуки. Ебаться хочу. Я такие звуки, знаешь, где слышал? Ну, короче, ты поняла где. Я ебаться хочу, а мой парень дотер гулять с другим дотером. Что делать? Тут скелеты, держу Не то. Во, хорошо. Так, максимально вверх. Ага. Но... Твоя нормально. Охуенно дела мои. Если для Демида, чекайте. Сосать плюс лежать! Такое возможно вообще, алё? Сосать! Let's go, bitch! Батут оставим типа на... Господи, ну как же залетает? Хорошо. Ты чё? Только Боб был, блядь. Боб. Хуя. Манду, я ебал караманду. Ты что, долбоёб? Ты долбоёб, скажи. Ты долбоёб. Ты долбоёб, сука. Ты тварь. Да, я долбоёб. Блядь, конченый, сука. Уйди от моего интернета. Не уйду. Ты тварь. Шо? Вы понимаете, что совершив этот поступок, он уже потерял себя в жизни? А вы замолчи, заткнись. Замолчи, заткнись! Так. Хорош. Четвертую пью. Какую четвертую, погоди. Оба. Так. Кажется, я блюю прям в кружку. Это считается за квест? О боже!
Боже, что происходит? Успокойся. Этот... Нафиг вас. Так, надо попробовать тоже. Блин, боже, в лицо мне заблевали. Доставайте гармошку. А! А! Не стреляй! Чё кричишь? Блять! Да ебаный петух, блять, у меня нахуй душа ушла в пятки, блять. Пидорас, блять. А сколько тогда стоит забанить стримера? Ух, На год. на год. Гадмир, так, по теореме Вольфгамба Амадея Бетховена, умноженное на дискриминант логарифма 3 по основанию 6, умноженное на косинус y по дефрагментации 16 блядь, косинусе третьей степени, как говорится, как там, модули 6 по версии WRLB, вектор 3 по основанию x, y, z, Ибрагим, умноженное на шабаш ведьма, приплюснутым на помидорах, блядь, равняется 17 миллионов евро, блядь. Идеальное меню. Твою мать! Так, я думаю, нам нужно делать что-то с капитаном. У нас тут намечается наш корабль, слышишь? бунт на корабле. Голосуйте за него. Не смейте. Голосуйте. Голосуйте, сейчас он появится, сейчас его посадим. Сейчас я тебе появлюсь. По самой главной. Эскейп, короче, эскейп. Я проголосовал. Оставьте капитана на борту. Милан, ты проголосовал или нет? Оп! Во, пошел. Сиди там. А где он? Я чуть не могу его найти. Что происходит? А где он? А ты где? Он еще не загрузился. Блин, ты... Слышь, ёпта, выпусти.